that's about getting set for the afternoon. We're just taking it nice and easy for you. Yes, man. Once again, welcome to historic Batman. Here on the media, things are important. You want it? Пахнет на улице, если честно, мочой. Я не знаю почему, но вот такие вот запахи. И даже не марихуана. One love. What's the plan? I saw you making pictures in the port. Milady. Milady. Ma'am. This way. She's afraid. No, man, nothing to be afraid of. She's afraid of the car. Oh, then normally we recommend you walk that way. That way is royal. This is the local side of town. Yeah. Yeah, but so they make the for you to walk. Where are you from? We're from Ukraine. And we're looking for the market where we can buy spices. Yeah, spices. I mean spices, like in the bottles. Set of different spices. Oh, that's all you want to do today? Yeah, we don't want to go anywhere. You don't want to take a little ride? We go by the beach. But we just arrived on the ship. We still have much time. All right, try in here. Like you want the jerk spice and stuff like that. Like a bottle spice. Yeah, jerk spice or pepper. Try in here. Yeah, but supermarket. Oh, it's a supermarket. Girlfriend, looks like you're a man in here. Yeah. Yeah. Natasha, is she spices? Такой супермаркет, что тут? Sorry. Where you looking? Jerk season? No, we're looking for the spices in the bottles. Yeah, check over there. She tell you. Thank you. Это все цена в ихних деньгах. How much is it convert? How much if you convert it in US dollars? $1? Yes. Is 120 Jamaican. Okay. So it's about $1. Why it smells weed around? Because marijuana is legal in Jamaica. Yeah? Yes. And how much would it cost marijuana? I don't sell it. I cannot. No, I'm just in general. I'm not. I don't think you are selling. I'm just in general wondering how much it would cost. I sell it for $15 a gram in the store. 15? Yeah, because we have a store. $50. No, $15. Oh, 15, $1.5. They have the store where you can go and get it. Oh yeah. Вот такие они, короче, приставалы. Я даже намеренно отключил камеру для того, чтобы полностью весь разговор не запечатлять. Ну, на многое комментарии я наложу музыку, потому что на улице ветрено, и это может запирать видео. Плюс еще есть некоторая музыка, которая играет. YouTube ее может тоже блокировать. Мы в направлении местной жизни. Вот такая красивая антисанитария. На полу. Обычно здесь местный бар. Обычно здесь продают. Обычно здесь такой типа стихийный рынок. Вот. Ну и местный бар, он супер местный. Это мистер Шо. О, Juicy Patties. Так это можно было... Это можно не так уж было далеко и идти. Вот тебе и Juicy Patties. Это такие типа чебуреки. Мы намеренно сюда пришли.
а не с мясом, нам порекомендовали. Называется Juicy Patties. Для тех, кто собирается сюда на Ямайку, обращайтесь, и мы их поедим. Нам сказали, что этот Juicy Patties стоит $1. Не то, а здесь сказали нам, что 2. Не то, чтобы мы были жадные и не хотим платить прям дополнительный доллар. Просто сама идея, что, наверное, это не то место, где нам сказали, что самые вкусные вот эти пирожки. Вот. Вряд ли он ведет нас в то самое место, он просто хочет отвезти туда, куда, где... No. Of course, it's somewhere around. See there. You see where that sign is? Yeah. And you know what happened? No, I don't know after, what happened. After Juicy Patty, I could take you and show you, make you get some nice pictures. No. Thank you, brother. All right, thank you. I appreciate it. Thank you. Ну, как он, как нам и сказали, идти надо прямо, и идем мы как раз в местную, самую местную жизнь. Он уже нам предложил, давай я тебя отвезу. Но из расчета того, что, я так предполагаю, это будет не бесплатно, мы отказались. А я не записываю, а записываю. Опять-таки, местные бары, смотрите по сторонам, каждый уголок я... Yes? Seriously? Where? Ага. Он говорит мне, это нелегально, ага. Это нелегально. И он хотел нас провести на машине вот это все время. 1 минуту пешком. Интересно, сколько бы он с нас взял? Он говорит, это нелегально снимать на Ямайке. Я говорю, как это нелегально? А вон, посмотри, на столбе есть надпись. Я посмотрел на столб, он говорит, а, я тебя надурил, дурачок ты. И показал мне класс. Хотя здесь так, ну, стремновато. On the way back. Судя по всему, что это и есть то самое знаменитое место, где самые вкусные пирожки, так называемые патис, как на английском они называются, но это как бы чебуреки, которые слоеное тесто и мясо. Разные абсолютно эти патис. Давай, тебе еще один, да? А это какой? Курица с сыром. Ничего себе, курица с сыром. Делаются заказы. Эти заказы выполняются. И судя по всему, что это место популярное. Стоит один такой пирожок. Все-таки $2, как нам и сказали. Да? Нам говорили один. Нам сказали один, но мы только что заходили в другой магазин. Нам говорили, что по 2 там продавались. Вот поэтому $2 и здесь. Тут более свежее. Свежее, да? Здесь они свеже приготовленные. Вкусно. А там они просто уже, наверное, продают это как филиал. Пока мы разговаривали, зашел какой-то один черненький, и, судя по всему, что полицейский. На полицейского он видом своим внешним не сильно похож. Но у него есть пистолет, у него есть автомат. Зашел со всеми поздороваться. Он такое впечатление, что вот-вот он только-только накурился. И
и пришел закусить этими патисами, потому что его пробило на хавчик. Потому что на вид он, конечно, совсем не по форме.